Итак, это же Дитька, пожалуйста, не ставь оценки, его Session IPA, которая называется «Шишки». Ну, рисунки на бутылках не всегда их нравились, признаюсь, и художник красавчик. Пробуем. Запах такой сладковато-хвойно-травяной. То есть это прям такое, хвоя преобладает, но все-таки чувствуется сладость. Вообще там 4,4 алкоголя, что 40 горечи, то есть, в принципе, оно легенькое. Да-да, раньше была, конечно, и трава зеленее, и все дела, но, как мне показалось, оно раньше было вкуснее. Раньше был более насыщенный, богатый вкус, и оно было более сладкое, более такое вот прям... Как-то больше чувствовались травы, а не тупо горечь или вот это вот какая-то хвойная. Ну, на мои претензии вчера все сказали, что Юля, что ты выдумываешь? Какой там раньше, забудь. Все типа как было, так и осталось. Вот это меня тоже немножко смутило. В смысле, вы что, реально не чувствуете? Ну, короче, это все как-то, конечно же, замялось очень быстро, типа отвали. Но я реально считаю, что когда я его пробовала, по-моему, осенью или зимой, неважно, оно было более насыщенно. То есть сейчас оно просто, как мне кажется, скатилось в более типа массовости. Ну, то есть Дитька сначала такой наварит по полной, накидает туда всего, чтобы вкус аж был такой, что аж охренеешь, вот как с курагой, блин. Если вы не оставите курагу на постоянку, это будет просто эпик фейл, она самая пока крутая. Хотя, что пока я уже все пробовала, она самая крутая, ладно. Это на выводы. Короче, пиво горькое, оно чересчур горькое. Оно просто все скатилось в обычную горечь, хвою и все. Ушла та сладость, которая как бы эту горечь забивала. То есть, ну, менее сладкая, значит, более горькая. Все. Ёлка, ёлка, сплошная ёлка. Собственно, чтобы подтвердить свои слова, что не одна я так считаю. Так, общий рейтинг 3,8. Хорошо. Приятный сорт с цитрусом и крыжовником. Блин, вот я там, честно, не слышу ни цитрусы, ни крыжовник. Я вообще первый раз вот из этого, наверное, отзыва узнала, что там должен быть крыжовник. Горечь перетягивает баланс. Да, она перетягивает. Блин, ну 4. Это, наверное, прям порадовать Дитька поставили. Саша, горько и чисто. Ну, 3,75. То есть не особо ему там прям впечатляет это пиво. Виталик. Слишком сильная, не очень вкусная горечь. Да, она слишком сильная. То есть это не только мне, это не потому, что я девочка. Это потому, что горечь перебивает вкус, и никто этого не любит. Снова все горло в смоле, надо что-то сладкого. Итак, это точно послаще. Drive and Dive с офигенной этикеткой от Тенменов, они же мужики. Мужики! Люблю мужиков, вот честно. Вот. Их пиво всегда знаю, что будет питким. Ну, его можно будет выпить, короче говоря. Говорят, из бокала той же пивоварни пиво вкуснее. Блин, пахнет классно. Это тропики, это сладость, это вот манго, ананасик, вот это вот все опять тропическое. Типа не знаешь, блин, на что оно похоже, говорит тропическое, потому что там действительно напихано все. Но больше всегда преобладает как-то манго. И да, оно мне напомнило Гоу Сабра. Очень. Вот напомнило Гоу Сабра. Напомнила, наверное, Red Brew Nibbon, какой-нибудь из них. Они все тоже очень похожи, типа разные, только хмель. И да, я поставила 3, но соглашусь, можно было поставить больше, потому что пиво классное. В принципе, оно реально может потянуть на 4, потому что оно довольно питкое, оно сладенькое. Тропики как бы всем понравится. И тот момент, когда у Дитька было 40 горечи, а здесь 35. Ощущается просто как небо и земля. То есть кажется, что у Дитька оно более горькое раза в 2, если не в 3. И вот эта горечь, она вот здесь вот еще тебя вот так вот дерет довольно долго. А здесь такого нету. Просто тропики, хмель. Кайфово, короче. Так, хотела показать пару комментов. Так, рейтинг у него 4,09, то есть пиво всем, короче, понравилось. Честно, оттенка, аромат потужный, цитрусово-хвойный. Но это реально не та хвоя, которая у Дитька, тут ее почти не слышно, она больше сладенькая. Насчет много не выпьешь, не соглашусь, как по мне, но очень питкая. Паша, цитрусы излишние зерновые нотки, чуть сернистости. Я фиг знаю, что такое сернистость, но я бы не сказала. Оно реально просто сладенькое и приятное. Так.
И мне понравился коммент. Это хорошо. Это реально хорошо. Итак, Woodstone и их ламбик Гёс, который с 2018 года, то есть они сделали, он у них стоял с вот таким бородатым прикольным чувачком в стиле акварель, ну неплохо. В общем, кисляк классный. Я у нас не помню таких вот ламбиков, именно без всяких фруктовых вкусов, чтобы были вот не выдержаны в бочке там, без вот этой винности, без вот этой уксусности, без, скорее, даже как будто амальгам. Вот мне очень не нравится их вот этот какой-то резиновый вкус шин. Вот на послевкусие идет вот эта какая-то пластмасса, пластик, что-то такое ужасное. Здесь такого нету. Ребята ничего никаких бочках не выдерживали. Но это настолько классный кисляк, и почему-то он очень быстро вчера прошел на обсуждение. То есть мы его выпили, с нами был Паша пивовар, он там что-то пытался вроде рассказать, но все как-то так быстренько, там чуть-чуть ему там 2 минутки дали и до свидания. Хотя, блин, пиво реально кайфовое. То есть тут послевкусие приятное. Оно такое хлебное, немножко, да, есть что-то такое квасовое. Попкорн, квас, хлебушек. Вот оно очень похоже на такой вот кисляк от Линдеманса, только без фруктов. Очень классно, я бы, не знаю, мне кажется, в этом направлении даже можно было бы развиваться и делать реально как Линдеманс, фигачатся всякие фруктовые виды пива, там малина, яблочный, там смородина. Ой, самое офигенное у них, конечно, персиковый. Блин, вот сделайте такое персиковое, это просто будет бомба. И у вас реально получаются классные фруктовые пиво. Вот, блин, ваш манговый милкшейк, я его обожаю. Я его просто обожаю. Он самый классный, я считаю, самый насыщенный, самый, блин, манговый, который только может быть. Это вот ваш. И вот это вот классное пиво. Что бы там вот не понаставили в тапки там и гнали, что на квас похоже. Немножко похоже, классно. То есть, когда вам, блин, хвоя в горле и куча лаванды, например, это типа норм. А тут, о, господи, слышен квас, какой кошмар. Ну, опять же, типа на любителя. Но я считаю, вчера его как-то так обсудили очень слабо, а пиво, как по мне, очень достойное. Собственно, тот момент, когда я поставила оценку 3,75, она оказалась выше даже общего рейтинга. Дениска. Хороший кислячок, не слишком резкий, все равно довольно насыщенный. Кислинка надолго оседает. Дениска рекомендует. Дениска, я тебя поддерживаю полностью. Пиво классное. Смотрим, что еще тут хейтеры всякие написали. Как-то совсем не попадание. Не попадание куда? В ламбик? Да это, как по мне, это прям ламбик. Гёс, который умудрился стать квасом. Виктор Бондарчук. Ну нет, это не квас. Ну совсем не квас. Вы давно квас пили? О, 4 от Тарасика. Вот Тарасик молодец. Варвар и их сезон с акациевым медом, дикими дрожжами и 9 месяцев выдержки. С вот такой вот этикеточкой с сотами. Это пиво, как они сказали, никто не пробовал. То есть они его там сделали 9 месяцев назад и поставили, и забыли, и теперь мы его пьем. Мы пробуем. Акациевый мед на самом деле очень классный. Он очень такой легенький, очень по сладости нежный, и мне как бы он нравится. Это на самом деле очень здорово. Ну, такой прям желтый классный цвет. Ну, оно слегка пахнет медом. Вот прям слегка. То есть это не то медовое пиво, которое там привыкли. Медовое, значит, все, значит, там куча меда, мега сладость, и чуть ли не там челки вокруг летают. Нет. Тут челок не будет. У меня маленькая бджилка, я чую сладкий мед. Да, мед я слышу, мед акациевый в запахе присутствует. Блин, тот момент, когда пиво постояло в холодильнике ночь, и стало как-то вкуснее. Да, такого не бывает, но оно реально стало вкуснее. Это самое такое аккуратное и нежное медовое пиво, наверное, из того, что вот я пробовала. Очень, блин, алкоголя тут не слышно вообще. То есть, куда делись 7,7 оборотов, я не знаю. Может, это рассказывают, что там и 7, но будем как бы им верить. Их не слышно вообще.
никакой горечи. Это как такое легкое, светлое пшеничное пивко с легким таким аккуратным привкусом меда. Блин, на самом деле я ему вчера все-таки тоже немножко занизила. Да, соглашусь. Но если я поставила 2,5, можно больше. Ну, 3 точно. То есть оно, блин, его можно взять. То есть если... Я не скажу, то есть я не фанат. Не фанат я, короче, медового пива. Но это сложно назвать прям медовым, потому что очень-очень легкий такой привкус и даже немножко с кислинкой, что прям круто. Нету мега сладости, а просто такой интересный еще это акациевый мед, который очень сам по себе такой необычный. Ну, знаете, тот момент, когда ты такой, ну, может, блин, выпил это пиво после какого-то не того, которое не сочеталось по вкусу, или там съел не то. Ну, хотя я стараюсь, вот когда что-то, хотя я стараюсь, когда я что-то пробую, вот особенно сейчас, и ничего не есть, потому что, ну нафиг, любая еда, она, блин, влияет. Это целое отдельное искусство подбирать еду под пиво, и то это все-таки немножко читерство, когда ты пьешь пиво, оно типа так себе, например, слишком горькое, да, те же шишки. Если под них подобрать, может, какой-то там сладкий десерт или какой-то фрукт, и оно такой раз и горечь уйдет. Типа в смысле? Ну, то есть, блин, не зря же там за рубежом как бы вообще считают, что типа заедать пиво это такое себе. Во всяких пивных там странах, типа Германии, там, Чехии. Это же не просто так, потому что ты типа не слышишь вкус пива, а должен его слышать. Итак. Киев Local Brewery и их India Pale Lager 0,44. Что бы ни значила цифра 0,44. Что можно сказать про КЛП? Ну, ребята, они варят неплохое пиво. Ну, типа средненькое. У них всегда рейтинг где-то там 3,6, 3,8. То есть 4 у них, по-моему, ни за какое пиво нету. Прикольное самое из того, что я пробовала, и вообще так по отзывам, это типа тропический милкшейк у них действительно неплохой. И Dark Side, тоже прикольное такое темное пиво. В стиле Мюнхена там, по-моему. И вот у них еще была «Жизнь малины». Я, кстати, что-то думала, что будет именно она, а не вот это. Ну, тоже типа неплохое. Ну, средненькое пиво. То есть ребята пока ничем особо не выделились. Ну, пиво такое на уровне, не знаю, я бы сравнила с СД, например. Ну, типа среднячок. Просто среднее неплохое пиво. Без обид. Вот как-то так. У него странный запах. Я вот что вчера не могла понять его, что сейчас. Вот оно напоминает по вкусу то ли тыкву, то ли какие-то печеные овощи, то ли перец. Что бы вы там себе не подумали, это реально какое-то овощное пиво. Оно непонятно пахнет, какими-то то ли семечками арбузными, то ли вот что-то такое интересное, действительно. Ну, типа, прикольно. Ну, мне сложно сказать, что я бы его взяла второй раз. Скорее, нет. Потому что это странный вкус. Блин, это точно тыква. Плюс какая-то горчинка. Непонятно. Непонятно, и не сказать, что это вкусно, что это бы хотелось пить второй раз. Я его забуду, уже забыла. Да, рейтинг у него слабоватый, всего 3,32. Так, Андрей. Ничего не написал, 3,75. О, Евгений Беличенко даже не поставил свои коронные 4,25. Господи, я-то думал, он всем их поставил. О, Паша. Я цитил семечки, цитрусовая кислинка, зерновая солодовость, резкая навязчивая хмелевая горечь. Да не все так плохо на самом деле. Оценку не поставил. Ну, кислинка там непонятная, реально похоже на какую-то то ли тыкву, то ли какие-то овощи. Сложно, блин, сказать, что это. Елена написала, что очень прикольно видае агрусом.
Блин, что такое агрус? Я надеюсь, она имела в виду тыкву, потому что мне тоже очень прикольно видно и агрусом. Но ей прям на 4,25 отдало. Ну, мне поменьше. Итак, финалочка. Последнее пиво это Оксиген и их Осмия Хербер Брегат. Честно, я впервые такое попробовала. Это какой-то гибрид пива и меда. Еще тут мята, чебрец, шалфей. Короче, какое-то просто мега сборище трав, которые мне не зашли. Ребята очень обиделись. Но, как говорится, на обиженных ложат там всякое. Или кладут. Один хрен. Короче, и ложат, и кладут на обиженных всякое, поэтому извините. Нормально варишь, нормально будет. Ладно, пиво, наверное, на любителя. Но так вот получилось. Пиво мне не зашло. Прям совсем. Господи. Я не могу его нюхать даже, например. Оно несет лекарством. Лекарством от кашля. Вот кто пил? Ну, все пили лекарство от кашля. Вот оно пахнет именно так. Как вот этот, типа, доктор Мом или какой-то Ведмедик Бой, или я не знаю, вот что-то, блин, из этого. Просто какой-то микстурой от кашля. Я не могу это разнюхать, не могу. Вот просто, ну как, ну представьте себе мяту, чебрец, шалфей и мед. Ну, конечно, это пахнет, блин, просто сиропом от кашля. По вкусу это так же. Тут 12 градусов. Что как бы намекает, что это грёбаный сироп от кашля. Ой, я не знаю. Это сложно. Я так понимаю, это сейчас типа новое направление в украинском пивоварении. Вот эти вот медовые бреготы. Браготы. Наверное, бреготы. С травами. Я, может быть, да, в этом не понимаю, но... Ну, мне вот как обычному, так сказать, любителю пива, то есть ты такой... новое пиво, новый стиль, интересно. Но не зашло. Ну вот. Сироп от кашля, извините, мне не зашел. Я этого не поняла. Блин, судя по всему, это кому-то нравится. То есть там в тапке реально отзывы, ну, есть. Но, учитывая, что там оно занимает всего там 3... Короче, там ниже 3,8, я как считаю, все, что пиво ниже 3,8, вот наше украинское, обычно это пиво, ну, скажем так, на любителя. И редко кто, если кто там, и все, кто смотрит тапок, они такие 3,8, ну, наверное, пиво такое себе будет. Ну, это, конечно, все-таки реально каждому свое, но в основном это так. И, ну, блин, ребята, вы, конечно, обиделись, но извините, ну, реально, ну, не понравилось. Но не могу я пить сироп от кашля. Ну, точнее, могу, но я не кашляю. Если это намек, что типа ты там болеешь коронавирусом и выпил вот этот пивасик и выздоровел, ну блин, ну нет. Ладно, разберем, что я чувствую. Я чувствую безумную сладость, чувствую немножко алкоголя, не сильно, он не выпирает. Мед, собственно, сладость от меда, кучу трав, вот эту же мяту, шалфей. Я это все помню, мне мама заваривала там когда-то, когда я болела, и я это все пила. Додуматься, сделать из этого пиво. Ладно, это реально, наверное, новое направление. Я не шарю. Все. Короче, кто любит пиво, похожее на сироп от кашля, всем советую. Собственно, чтобы не быть голословной, 3,77. Ну, сорян, ребят, до 3,8 вы даже не дотянули. Ну, Евгений поставил 4,25, то понятно. Саша Седов, егермейстер на минималках. Но все-таки нет. Оно не похоже на егермейстер. Это тупо сироп от кашля. Паша, конечно, специфический, но очень интересный, с яркими травами, очень хорошим балансом. Мед проявляется не в виде искусственных тонов, а как в питьевых видах. Алкоголь деликатен. Согласна, алкоголь реально деликатен. Это да. Выпирающей сладости нет, но есть выпирающий
вкус грёбаного сиропа от кашля. Для кого-то, вот для Романа Д, это было топчик и открытие вечера. Он поставил 5. Ну, но пиво очень специфическое. Галины Z. Очень странно, как будто попала в кусты мяты и зверобоя. Аптека и прям разит. Потом травы. На вкус, как будто я сварила набор трав, шибанула туда мяты. Ну, да, вот. Я не знаю, может, у девушек и парней разные вкусы. Пивный пертусинчик. Да, так и есть, Марта права. Сироп от кашля рулят. Вывод. Для меня самым крутым пивом из всего ящика и вообще открытием этого вечера, этого ящика, было пиво Дитька и Хоппи Хога и их Доппельбок, по-моему, с курагой. С курагой. Это прям кайф. Это реально кайф. Это то, что я бы хотела, пить хочу, и, боже, у меня там чуть-чуть вот так на донышке осталось, я его берегу, потому что оно офигенное. Я его просто, не знаю, готова цедить по ложечке, потому что это кайф, и хочу точно литруху бы себе взять, или больше. Открытие по цвету, это был вот этот амальгам, такого интересного цвета, такого я еще не видела, очень круто. Вудстоун и их кисляк в стиле ламбик, Линдеманс, вот этой все темы, пушка. Это прям круто. Потом мужики, как всегда, драйв and дайв и па. Это было, как всегда, вкусно. Мангово, сладенько, кайфово. Апельсиновый милкшейк от Шо. Это прям очень круто. Это прям было мега апельсиновое, мега без горечи. И прям, блин, это самое классное пока апельсиновое пиво. Я помню, с апельсинами пытались сделать вроде как что-то там варвар. Больше не вспомню. Ну еще там, ну, всякие, если брать там брюдоги, ну, то такое. Тут это прям апельсиновый милкшейк, это кайф. Я не знаю, сколько тонн там, не тонн они этого сока, не сока апельсинов нафигачили, но это вкусно, это кайфово. Этикеточка я уже поорала просто по полной кайф. Да, это круто. Декит со своей облепихой тоже очень поразили. Это было кайфово. Это самое, блин, реально кислое пока пиво из всего украинского, что я пробовала. И не украинского. Блин, это просто самое кислое пиво из всего, что я пока пробовала. Еще и с облепихой. Вот все-таки лидер для меня это с курагой, Дитька и Хоппи Хог. Они рассказывали, что они просто натрахались, извиняюсь, очень серьезно с этой курагой, что они не знали, чем ее подробить, помельчить, и в итоге все крутили, вроде как на советской мясорубке, вручную, там сколько-то, овер дофига килограммов. Ребята, оно того стоило. Это реально круто. И мы тоже почему-то очень быстро закончили с обсуждением этой кураги. Хотя, как по мне, это просто открытие вечера. Ну, серьезно. Ну, то есть, блин, если сравнивать вот эту вот реально курагу, я понимаю, что это разные стили, но если взять реально вот курагу и вот этот вот от оксигена, вот это. Ну, блин, понятно, что все выберут курагу, потому что она более сладкая, более крутая, насыщенная. И не разит лекарствами. В общем, это все, что я хотела вам, сказать. Я довольная слоняра, потому что там было вот это пиво с курагой, был этот милкшейк, была облепиха, были вудстоуны, меня это все прям порадовало. На самом деле, этот бокс, он меня все-таки больше порадовал. Не больше, он меня просто порадовал. Пиво там прикольное. Было для меня много открытий. Было все интересно, то есть сам ты себе много чего не закажешь, потому что и там чего-то не знаешь, чего-то где-то провтыкал, не увидел какую-то пивоварню, не знаешь, где взять. А тут тебе это прислали. Вообще удобно, круто, но, как по мне, что-то как-то оверпрайснуто было. Я не поняла, зачем было ложить туда эту безалкоголку, которая стоит 100 с хреном гривен. Ну, типа, зачем? То есть это увеличило на самом деле стоимость ящика, и непонятно, зачем там была нужна эта безалкоголка. Еще такой момент, что Дитька положили свои шишки уже второй раз. Ну, типа, ребята, зачем? Я понимаю, что я, например, взяла этот бокс первый раз, и то. Шишки я эти пробовала. У вас же куча вроде всего нового постоянно выходит, а вы ложите, блин, одно и то же, ребята. Еще и шишки, которые раньше были вкуснее. Да, раньше была трава везде зеленее и небо голубее. Все, всем пока. Всех люблю, всем удачи, вкусного пива. Каждый для себя по-любому в какой-то коробке, не коробке найдет что-то вкусное. Пробуйте, экспериментируйте.